К нам заехала Toyota Windom. Передние тормоза просто горели. Дым, жидкость и вонь. Они были настолько горячие, что не могли разобрать и ждали минут 15. А причиной такого исхода было в том, что колодки с одной стороны диска выпали. Тормозили металл на металл. В итоге экстремально высокая температура, жженые тормоза и окаменевшие манжеты. Все будем заново собирать, а ненужные уже выкидывать. Например, диски старые уже не восстановишь. Клиент привез другие бушные диски, но нужно было их проточить. Суппорт тоже восстановили. Теперь собираем все обратно. Залили жидкость, прокачали, и все теперь работает как часы. Не забудьте подписаться и поставить лайк.